По доброй традиции, в июне череда выпускных вечеров вступает в свои права. Сегодняшние выпускники, завтрашние абитуриенты, а затем уже студенты престижных вузов. Канашская детская художественная школа также похвасталась 17 выпускниками. Ребята на протяжении 5 лет оттачивали свой талант под чутким руководством звездного состава преподавателей школы. Учитель, много-много лет, зажженный вами не погаснет свет, и сердце, знаю, будет молодым, пока искусство в дружбе сильнее. Вы класс, который отличается невероятно дружбой, взаимопомощью, поддержкой, оптимизмом. Вы всегда позитивные, веселые, вы всегда настроены на работу, на сотрудничество. И очень хочется надеяться, что вот этот заряд оптимизма, творческой такой жилки, он с вами будет на протяжении всей вашей жизни. Для детской художественной школы города Канаша данный выпуск уже 37-й по счету. Сегодня 10 из 17 выпускников получают свидетельство об окончании учебы со знаком «Отлично». Среди них и Татьяна Андреева. Она неоднократный призер не только российских, но и международных конкурсов. Ребята за 5 лет учебы изучили не только основы живописи и композиции, но и получили искреннее наставление от куратора Ирины Петровой. Во всех из нас царит любовь, доброта, честность, которую дарили нам наши преподаватели. И я не припомню такого случая, когда мы бы поругались с ребятами в нашей школе, в той родной школе, где нас обучали быть самим собой. Наши любимые слова были «Я художник, я так вижу». Также спасибо огромной администрации школы. Желаю вам успешной и долгой работы. Я хожу сюда с 6 лет и понимаю, что все это время я посещала это место не зря. Даже если 2-3 человека пойдут по нашей творческой дороге, значит, мы свою работу выполнили на 100%. Ну и не должно быть, наверное, вот все 17 наших выпускников быть художниками, модными, дизайнерами, архитекторами. Даже если вы не будете ими, но знайте, что вы будете лучшими. Потому что в любой сфере деятельности, в любой профессии вы будете подходить по-своему, творчески, а значит с выдумкой и с фантазией, а значит вы будете первыми. Получив заветное свидетельство на руки, трое из выпускников признаются, что продолжат свое обучение в художественном училище. За мастерство обучения слова благодарности, конечно же, прозвучали еще и от родителей выпускников. Ирина Константинова, Вениамин Григорьев. Вести недели. 10 августа народный писатель Чувашии Анатолий Кибеч отметит свой 80-летний юбилей. В преддверии праздничного дня в Канашском краеведческом музее открылась выставка «Хала Хаджи Пулашчиман». В переводе на русский «Стать бы сыном народа». На мероприятие прибыл и сам виновник торжества. Человек себя находит в труде. Поэтому я трудился. У меня выходных не было. Отпуск – это понятие условное для меня всегда было. Вот, поэтому, наоборот, выходные дни во время отпуска я более напряженно работал, как бы догонял, что ли, упущенное, наверстал. Творчество ведь такое дело. Нельзя тут останавливаться надолго. Вот когда завершаешь одно, уже план в голове созревает. Это в науке тоже вот так. Статью написал, книгу написал. Вот. Или в литературе. Завершил одно, уже в плане другое. Ну, тут мои предки, вот, отец из Челмагов, а мать у меня из деревни Шибулги. Вот они полюбили друг друга, вот получилось так. Это вот сокращенная схема. А так я создал очень большую схему, где другие родственники, вот, и по линии отца, по линии матери. Тут сотни людей у меня вот в схеме вот, сидел в архивах.
Вот, интересно, интересно, даже очень интересно. Встретиться с живой легендой чувашского народа пришли ученики школы номер 3 и студенты педагогического колледжа, где когда-то, окончив школу, Анатолий Ильич получал первое образование. Председатель землячества Канаш-Сэм Юрий Тарасов, обратившись к присутствующим, рассказал много интересного о многогранной жизни Анатолия Кибеча. О его трудах более 70 научных и методических работ по проблемам эстетики и эстетического воспитания, более 170 статей по национальному вопросу и защите демократии. Анатолий Ильич – это человек-легенда, по сути дела. Почему мы можем так говорить? Потому что этот человек, как говорят, сам себя создал. Также учился вот там же, где вы сейчас учитесь, учился в своей родной школе. И я так думаю, вы, наверное, почувствовали, что внутри в нем живет не просто чей-то родственник, чей-то отец, дедушка, а в нем живет патриот земли нашей чувашской. Музыкальную нотку в праздничное мероприятие внес хор Канашского районного отдела культуры «Ендишсе». Заниматься спортом стало модно, а главное – это полезно. В городе Канаше с 16 июня по 25 августа реализуется проект культурно-спортивных занятий на открытом воздухе «Зеленый фитнес». Проект представляет собой еженедельные бесплатные спортивно-массовые занятия. Организатором проекта является отдел образования и молодежной политики администрации города. Проект «Зеленый фитнес» реализуется во многих городах России, и в него вовлечены более 1000 человек. А с 16 июня и канашцы стали участниками здорового движения. Первые занятия прошли на площадке перед входом в городской парк. В Чувашии для участия в данном проекте определены города Новочебоксарск, Чебоксары, Шумерля и Канаш. Регистрация участников проекта «Зеленый фитнес» осуществляется через единый портал «Селфи.ру». Сегодня в открытии проекта в Канаше принял участие и глава администрации города Виталий Михайлов. Мероприятие очень хорошее, с какой стороны. Побуждает у нас только самые лучшие спортивные достижения наших детишек, и сегодня они порадовали. Ну а самое главное, все эти мероприятия направлены на одно, чтобы вы соблюдали здоровый образ жизни, чтобы мы все вместе следили за своим здоровьем. Сегодня по итогам открытия летнего сезона проекта «Зеленый фитнес» среди его участников были разыграны призы от партнеров проекта. Это сертификаты в тренажерный зал, сувенирные кружки. Кроме того, при подведении итогов летнего сезона проекта среди его активных участников будут разыграны призы. Самый активный участник летнего сезона получит велосипед от партнеров «Радио родных дорог». Занятия будут проводиться на предпарковой площадке города Канаша с 11 часов до 12:30. Ирина Константинова, Вениамин Григорьев. Вести недели. Гипермаркет оптовых цен «Светофор» приглашает за покупками. Свежее мясо, копчености, колбасы, сыры известных производителей. Прилавки порадуют многообразием видов, широким ассортиментом товаров. Здесь приобретете все, что нужно для домашнего уюта, праздничного стола или что-то лично для себя. Я пенсионерка, постоянно хожу в этот магазин «Светофор». Здесь цены намного дешевле. Я все здесь покупаю. Все ходят, и дети ходят, и внуки ходят.
Хорошо, что здесь держат низкие цены, нам всем по карману. Бытовая химия, техника, постельные принадлежности, детские игрушки. И, конечно же, выберите подарок своим родным и близким. Сахар по акции 19,90. Свинина 149,90. Уголь 39,90. Масло подсолнечное 850 мл 48 рублей. Гель персил 2 литра 920 мл 399,90. Гипермаркет «Светофор» снижает цены. В течение лета будут постоянные акции. Следите, приходите, совершайте умные покупки. Экономьте вместе с нами.